Большие курили. Дядя Вулкан вечно дымил своей глиняной трубкой. Тысячу лет подряд курю. Это дело я люблю. Захочу, захочу. Всех дымить я научу. Дядя Паровоз тоже. Пышеталый уголек, путь далек, путь далек. Захочу, захочу, я всю землю закопчу. Жители нашей страны их ужасно уважали. И дядя Пароход очень любил курить, но у него часто промокали спички. Эй, приятель, одолжи огоньку. Они так здорово дымили, они так здорово коптили, что я им очень завидовал. И мне ужасно хотелось стать таким же большим и уважаемым. Ту-ту! Дяденька! Дяденька! Что это со мной? Ой, мама, я еду. Ой, я, кажется, плыву. Я-то думала, здесь кто-то варит обед, а это курит. О, маленький крокодильчик курит. Ну, на что это похоже? Как это на что? Это похоже и на паровоз, и на пароход. Ой. Нет. К сожалению, это похоже скорее на вулкан. Ты же никуда не уехал. Что, на вулкан? Это тоже неплохо. Да, но иногда он взрывается. А это, поверь, очень плохо. Ха-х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 а-
Ой, ой, я, наверное, тоже взорвусь. Ой, помогите! В больницу, в больницу, скорее в больницу. Не взорвись, не взорвись. Так, на что жалуетесь? Это вулканчик. Он сейчас взорвется. Что? Как взорвется? Помогите! Ничего, ничего страшного, ничего, ничего страшного. Скажите, ну скажите, а. Неужели правда? Честная крокодильская, ва! Честная крокодильская? Ну что ж. Прямо в море я плыву, дым уходит в синеву. Ту-ту! Это ты! Тебя нельзя узнать, что случилось? Просто бросил курить! Ой, неужели правда? Честная паровозная, тепловозная! Да ну тебя! Ведь я тысячу лет курю! А дядя Вулкан-то докурился.